Ткань можно брать любую. Я, например, взяла старую футболку белого цвета. Трафарет нарисовала сама. Это такой носочек эльфа. Я его сфотографирую, ссылку оставлю под видео. И красным маркером просто обведу носочек. Скалываю иголочками. И можно вырезать. Не обязательно по контуру, я обычно вырезаю вот такой квадратик, сострачиваю, потом вырезаю уже как мне удобно, чтобы ткань не соскакивала. Теперь прострачиваем по всем этим линиям аккуратно, кроме верха. Верх мы оставляем для того, чтобы у нас потом сюда поместились подарочки. Аккуратно вырезаем носочек по контуру и потом его выворачиваем и с помощью иголочки достаем маленькую часть вот этого хвостика, которую нам необходимо будет потом прогладить. Украшу с помощью маркера и наклею кусочек мишуры. Большой кусочек каната и свяжу его между собой. Теперь получившийся кругляшок мне нужно пришить. Прикладываю с помощью нитки иголки. На несколько стежков я его пришила. Беру наполнитель подушек и наполняю наш носок. Если ткань не сильно плотная и не держит своей формы, то наполните его до конца. Теперь осталось только повесить носочки и буду использовать тот же канат, что и использовала в начале.